Все ради кошатины? Делать тебе нечего. Впрочем, сам бы я и горы свернул, лишь бы сиськи помять. Если поможешь мне спасти мявку от демона, дам тебе потрогать свои сиськи. Охреневший демон. Бедного кошака взял, урод, и похитил. Он за это заплатит. Ну все, короче. Да я этого демона нахер разорву.